Рыба-кит, папа рисует. Привет, я Ваня. Сегодня мы рисуем хаги-ваги. И, конечно, на Новый год. На Новый год. С елочки его нарисуем на канале Рыба-кит. Рисуй со мной, будем рисовать гуашью. Гуашь — это классно. Хаги-ваги тоже классно, спорно. Берем синюю краску и рисуем хаги-ваги. Рядом елочку. Хаги-ваги принес нам елочку. Почти как Дед Мороз. Берем побольше, побольше синий цвет. Синий цвет. И рисуем большую, большую голову хаги-ваги. Большущую. Вот так вот я. Большой полукруг. Большой полукруг. А теперь соединяем. Но немножечко ушки. Ушки, я понимаю, это ушки у хаги-ваги. Они немножко в разные стороны поднимаются. И вот у нас получается хаги-ваги голова. Вот такая хаги-ваги голова. Хаги-ваги, я думаю, это обезьянка, бесспорно. У нее такие лапки обезьянистые, да? Нарисуем ему тело вот такое вот. Как капелька такая, или как мой палец. Би-би-би-би-би, сосисочка, можно сказать, да? Дальше рисуем две ножищи. Ножищи такие. Я люблю так говорить, потому что это веселый хаги-ваги. Вот так вот. И здесь можно сказать, мамы глиняки. Так, что еще? Одна рука, вторая, третья и, ну, можно сказать, руки-ноги. А здесь вот одна такая вот так вот идет сюда. О, я думаю, с синим цветом мы закончили. Все, что надо синим, мы нарисовали. Синий поставим. Смоем кисточку. Обязательно смывай кисточку очень хорошо, потому что, ну, это вот очень важно, чтобы она чистая-чистая-чистая была. И берем желтый цвет. Находи желтый цвет. Он должен быть яркий-яркий желтый цвет. Я сейчас найду сам желтый цвет. Вот мой желтый цвет. Кисточка чистая-чистая, чтобы чистый-чистый цвет у ручек хаги-ваги был чистый. Вот берем желтый цвет, даже я вытру. И хаги-ваги, хаги-ваги. Рисуем ему лапки. Я называю ручки, лапки и ножки лапки. Рисуем такие желтенькие, желтенькие. И еще одна здесь. Отлично. Все, желтый цвет больше не понадобится. Смываем кисточку, по возможности смываем, ну, желтый цвет оставим, по возможности смываем и берем красный цвет, чтобы нарисовать улыбочку хаги-ваги. А когда же елка, ты спросишь? Сейчас начнется елка. Красным цветом улыбочку, он просто супер улыбающийся. Красным цветом рисуем, если плохо он рисует, то еще раз и еще раз проведи, тогда он рисует клево, ну, я думаю, что он хорошо получится, яркий-яркий улыбалка. Как хаги-ваги. Очень мой сын любит хаги-ваги, а я немножко боюсь хаги-ваги, если честно. Немножко, значит, побаиваюсь. Папа боится хаги-ваги, скажешь. Да, я думаю, и бабушка боится, и мама тоже. Так, нарисовали. Глазки. Оживим сразу хаги-ваги. Глазки нарисуем. Пирим, пирим. Два глазика. Ну, это просто два глазика. Два глазика. С белым, я думаю, тоже закончим. Теперь давай перейдем к елочке. Чуть-чуть оживим, конечно, нашего хаги-ваги черным. Чтобы он был такой живой. Глазки ему нарисуем. Тогда уже все, точно. Хаги-ваги полностью закончен и готов к веселению и с празднованию Нового года. Не хватает ему елочки. А мы ему ее сейчас нарисуем. Возьмем зеленый цвет и будем рисовать елочку. Сверху вниз треугольнички. Вот так. Один треугольничек. Она такая треугольная. Тоже игрушечная. Как он игрушечный. Ты маме всегда напоминаешь, что хаги-ваги игрушечный. Не такой уж страшный. И елочка игрушечная состоит из трех таких вот, как пирамидка. Из трех таких штучек, как пирамидка, состоит елочка. О, отлично, елочка здоровская получилась. Смываем еще раз кисточку. Рисуем ствол, да, ствол. И что еще? Наверное, украшение, я думаю, стоит нарисовать. Тогда это будет веселей на Новый год, когда смотришь и есть украшение. Здесь, например, можно рисовать звездочку. Такие пять палочек и звездочка. А рядышком можно нарисовать маленькие шарики на своей елочке. Елочки вот прям рисуй просто так. Тяп-ляп, тяп-ляп. И получится у тебя много-много-много-много шариков. Вот такой у нас Новый год получается. Простой рисунок. Я надеюсь, что он тебе понравился. Что ты захочешь благодаря хаги-ваги научиться рисовать. Как я с тобой показал все, нарисовал, и получилось у нас здорово. Потому что мы старались, мы все-все нарисовали, и Новый год у нас получается отлично. Мы его празднуем как следует. Хаги-ваги обязательно. В конце я немножечко нарисую ему снега. Волшебство мне очень нравится. Всегда снега чуть-чуть нарисовать. Маленькие-маленькие точечки везде поставлю. И тогда вот точно снег идет, снег идет, снег идет. И Новый год идет к нам тоже. Пой песенки, рисуй в следующем году. Делись своими рисунками. Люби мультики смотреть, но люби и рисовать тоже. Все, до новых встреч, пока-пока.